Сейчас попробую заварить чаю. Как-нибудь аккуратно поставлю. Аккуратно вот так вот поставил. Оплетка наверняка расплавится. Да и вообще упасть может. Такой вот китайский чай у меня есть. Угостили. И сколько грамм, интересно. 8 грамм написано. Сейчас я его туда прям заварю. Все 8 грамм загрузил. Это как 4 пакетика чая. 2-граммовых. Потом остынет, налью в бутылку. Будет мне чай на день. Чай вскипел. Не знаю, как я его сейчас уберу, но убрать надо. С огня снял, немного пролилось. Но без этого уж редко обходится в таких условиях. В бутылку залил. Решил вторяк тоже сделать. Есть у меня вот такое вот варенье клубничное. Но это не джем малиновый, это клубничное варенье. Я его сейчас вот сюда вот в 2 литра намешаю. Вот я сделал чай. Сюда в 2 литра намешаю. И на сегодня будет это моей едой. О, солнце взошло. Наконец-то вон из-за горы появилось. Хотя оно взошло уже час назад. Но из-за горы вышел только сейчас. Возможно, я сейчас уже скоро поеду. Птицы какие-то пролетели. Много птиц. Только что вот тут щука прыгала. Мальков гоняла. Прям мальки разбегаются. И щука немного всплывала. Так бодро.